Недавно один британец проезжал на своей машине мимо леса, как вдруг его взгляд случайно зацепился за что-то, мелькнувшее неподалеку. Мужчина притормозил, присмотрелся через окно и понял, что это бегущие куда-то по делам домашние морские свинки. Кто-то свыше чудесным образом решил избавить малышей от верной смерти, ведь эти грызуны не способны выжить в дикой природе. Свинки были вполне ухоженные, что странно. Похоже, они жили до этого в доме, а как оказались в лесу, неизвестно. Как бы то ни было, мужчина с легкостью поймал маленьких странников, усадил в машину и решил доставить в ближайший приют. Там свинок сразу же осмотрели ветеринары и указали, что о животных очень хорошо заботились. Ведь они были полностью здоровы и упитаны. Как они попали в лес, до сих пор не ясно. Может быть, сбежали из дома в поисках лучшей жизни, или же были выброшены, как надоевшие игрушки. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а мы и дальше будем радовать вас невероятными историями, о которых не рассказывают по новостям. Делайте добро, и оно обязательно вернется к вам.